Всех приветствую, дорогие друзья! В этом видео продолжаем вязать машинку молнию Маквина. В этом видео будем вязать оставшиеся мелкие детали. Например, одно окошко я уже связала. Это боковое окошко, чтобы вам показать. Потом здесь сделаем еще вот такую вот перепоночку. И я думаю, наверное, чтобы видео не затягивать, некоторые детали мы свяжем вместе, а некоторые я просто схему выложу и покажу уже в готовом виде, как выглядит. Там, где в принципе вяжется несложно, там не запутаетесь. Итак, для вязания вот такого окошка потребуется крючок 2,5 у меня, и ниточку беру серого цвета Yarnart Baby, в начале я о ней говорила, цвет 195. Итак, берем ниточку, крючок и приступаем. Для начала набираем 31 воздушную петлю, один, два, три, 4, 5. Продолжаем. 29, 30, 31. И со второй петелечки начинаем, вернее, во вторую петелечку от крючка вяжем прибавку. Вяжем тоже методом галочки. Обычный метод, прибавка. И 29 столбиков без накида до конца ряда вяжем. 1, 2, 3, в каждую полупетелечку 4 и вяжем до конца ряда. Заканчиваем ряд. 28, 29. Это у нас был первый ряд, 31 петелечка, поворот, петля подъема, воздушная петелечка, и вяжем 31 столбик без накида. Начиная с первой петелечки. 1, 2, 3, 4. Продолжаем. 28, 29, 30. Сюда. И под последнюю петелечку 31. Провязали второй ряд, поворот, петля подъема, третий ряд, прибавка в первую петелечку, и 30 столбиков без накида до конца ряда. 1, 2, 3, 4. Продолжаем. 27, 28, 29 и в последнюю 30. Провязали третий ряд. У нас получается 32 петелечки. Поворот, четвертый ряд. Петлю подъема не делаем, а начиная со второй петелечки, первую вот эту мы пропускаем, начиная со второй петелечки. Здесь, кстати,
вот, чтобы не было сильно затянуто. Со второй петелечки делаем 9 соединительных столбиков. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И дальше вяжем 22 столбика без накида до конца ряда. 1, 2, 3. Продолжаем. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Это мы провязали с вами 4-й ряд, 31 петелечка, поворот, петля подъема, 5-й ряд, прибавка в первую петелечку, дальше вяжем 20 столбиков без накида. 1, 2, 3. Вот так получается. Продолжаем. 15, 16, 17, 18, 19, 20 и соединительный столбик. Это мы провязали 5-й ряд, 23 петелечки, поворот, не считая соединительного столбика вот этого последнего, со следующей петелечки вяжем 3 соединительных столбика. 1, 2, 3. Провязали. И 19 столбиков без накида до конца ряда. 1, 2, 3. Продолжаем. 16, 17, 18 и последнюю петелечку 19. Это был 6-й ряд, 22 петелечки, поворот, петля подъема, 7-й ряд, прибавка, первую петелечку, дальше 15 столбиков без накида. 1, 2, 3. Продолжаем. 12, 13, 14, 15. И делаем соединительный столбик. Это был 7-й ряд, 18 петелечек, поворот, не считая снова соединительного столбика последнего, со следующей петелечки вяжем 8-й ряд, 3 соединительных столбика, 1, 2, 3 и 14 столбиков без накида до конца ряда. 1, 2, 3. Продолжаем.
11, 12, 13 и последнюю 14. Провязали 8 ряд, 17 петелечек, поворот, петля подъема, 9 ряд, прибавка, первую петелечку, дальше 10 столбиков без накида, 1, 2, 3, 4, продолжаем, 9, 10 и вяжем соединительный столбик. Это у нас был 9 ряд, 13 петелечек, 10 ряд. Снова соединительный последний не считаем, а со следующей петелечки вяжем 3 соединительных столбика, 1, 2, 3 и 9 столбиков без накида до конца ряда, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и последний 9. 10 ряд провязали, 12 петелечек получается, поворот, последний 11 ряд, воздушная петля, прибавка, и 6 столбиков без накида, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Заканчиваем ряд соединительным столбиком. Ниточку дополнительно я не закрепляю, здесь будет обвязка, поэтому просто вытягиваю и отрезаю. Вот такое окошко у нас получилось. Вот. Его осталось обвязать. Так как деталь парная, то обвязывать нужно будет, вот, чтобы оно в другую сторону смотрело. Обвязываем все точно так же, как и молнии, только в один ряд. Делаю с соединительными столбиками косичкой, тоже вот по краю. Все по краю. Вот, и затем столбиками без накида. И все, то есть только один ряд, вот этот черный. Итак, вот эти окошки мы уже с вами связали. Эти перепоночки, это будем потом уже делать. Обвязываем самостоятельно. Сейчас свяжем с вами передние фары. Будет левая и правая, они в зеркальном отображении, но свяжем с вами 2, чтобы не запутались. Итак, беру ниточку этамин в 2 нити, крючок номер 1, и вязать буду тоже свободно, чтобы не затянуто было вязание. Набираем 13 воздушных петель. Один, 2, 3, 4. Если неудобно крючком номер 1, можно взять двоечку. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Продолжаем. 12,
13. Со второй петелечки вяжем, со второй петелечки от крючка вяжем 10 столбиков без накида. 1 в каждую полупетелечку, 2, 3, продолжаем, 9, 10 и убавка. Убавочку я делаю вот так, вытягиваю петелечки и провязываю убавочку. Это был у нас первый ряд, 11 петелечек получается. Поворот, второй ряд, петля подъема с первой петелечки, убавка, вот так, и 9 столбиков без накида до конца ряда. 1, 2, продолжаем, 7, 8 и 9. Это был второй ряд, 10 петелечек, третий ряд, поворот, петля подъема, 10 столбиков без накида. 1, 2, продолжаем, последняя петелечка, 10. Дальше поворот, воздушная петля, петля подъема, убавка, и 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Это был четвертый ряд, 9 петелечек. Ниточку теперь закрепляем, обрезаем. Вот такие детали вяжем 2 штучки. Вот одну связали, вторую вяжем самостоятельно. Итак, я связала 2 детали. Они одинаковые. Вот, по длине, по ширине. Обратите внимание, что один край вот этой фары он ровный идет, а второй край он идет наискосок. Так вот, вот в зеркальном отображении сейчас положим, вот так они будут выглядеть в готовом виде, пришиваться. Вот эта часть, это низ фары, то есть вот сюда вот будет дальше пришиваться желтенький, пришиваться, сейчас будем вывязывать желтенькую часть. То есть вот это будет смотреть колесом, вот это глазком сторона. Вот, потому что когда мы будем сейчас вязать желтой ниточкой, то все убавки, которые мы будем делать, они должны быть со стороны вот это вот угла большого. Ну, сейчас, я думаю, вы посмотрите, если что, если, может, запутанно как-то объяснила. В общем, вы посмотрите, а потом станет понятно, и вы уже тогда будете вязать, не запутаетесь.
Итак, берем желтую ниточку, это мин, вот в 2 нити складываю. И сейчас будем присоединять ниточку и продолжать. Итак, берем фару, вот, закончили, и присоединяем вот сюда, то есть в другой уголочек. Вот. И присоединяем в самый край, в самый уголочек. Вот так вот присоединили. И теперь для того, чтобы был ровненький переход у нас на желтый цвет, вяжем косичку из 5 соединительных столбиков. Вот за полупетелечки, как обвязывали, точно так же. Один. Вот этот хвостик я закрепляю, его перекидываю то вверх, то вниз, чтобы закрепить. Тут на белом цвете может быть плохо видно, конечно, на камеру, но надеюсь, будет понятно. 2, 3, 4 и вот сюда в уголочек провяжем 5. Это был первый ряд, 5 соединительных столбиков мы провязали. Поворот. Теперь второй ряд, воздушная петля, петля подъема, и вяжем 5 столбиков без накида за передние стеночки, чтобы вот здесь осталась ровная линия. Вяжем за передние полупетелечки 5 столбиков без накида. 1, вот, надеюсь, видно. 2, 3, 4 и последний, 5. Второй ряд провязали, 5 петелечек, и вот такой переход ровненький получается. Делаем петлю подъема, третий ряд, убавка, с первой петелечки начинаем, то есть вот нижний край фары, и все убавочки будут идти с вот этой стороны, чтобы она как бы вверх закруглялась. Убавка сделали, и 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Вот так провязали третий ряд, 4 петелечки получается. Поворот, петля подъема, 2 столбика без накида, 1, 2 и
убавка, снова убавочка, вот видите, по этому длинному краю, убавка. Это был 4-й ряд, 3 петелечки. 5-й ряд, воздушная петля, убавка, и прибавка. Так, провязали 5-й ряд, 3 петелечки, поворот, воздушная петля, 6-й ряд, прибавка, и убавка. Провязали. Теперь ниточку закрепляем и отрезаем. То есть вот так получается. Закругленная идет фара вверх. Так, берем вторую фару. То есть она у нас должна быть связана в зеркальном отображении. Поэтому мы ниточку прикрепляем теперь вот сюда, где заканчивали наше вязание. То же самое. Прикрепляем ниточку в самый край. Вот, прикрепили. И то же самое вяжем 5 соединительных столбиков, вот, закрепляя вот этот хвостик. Один, дальше. Два, ищем полупетелечки, чтобы было ровненько, красиво. 3, 4 и последний вот сюда в уголочек. 5. Это был первый ряд, 5 петелечек, поворот, второй ряд вяжем, петля подъема и тоже 5 столбиков без накида за передние полупетелечки вяжем. Один, два, три, 4 и 5. Провязали второй ряд, 5 петелечек. Вот ровный переход получается. Дальше третий ряд, петля подъема, и теперь вяжем 3 столбика без накида, убавка. 1, 2, 3 и убавочка, видите, снова получается вот здесь, там, где длинный вот этот край, чтобы правильно шло скругление наверх. Убавочка. Это был у нас третий ряд, 4 петелечки. Далее повернули, петля подъема,
следующий ряд убавка, и 2 столбика без накида. 1, 2, 2. Это мы провязали 4-й ряд, 3 петелечки получается. Вот так выглядит. Далее 5-й ряд, воздушная петля, прибавка, и убавка. Провязали, поворот и 6-й ряд, воздушная петля, убавка, и прибавка. Вот 1, и 2. Вот так выглядит. Сейчас ниточку закреплю. Закрепляем, отрезаем. Вот так вот выглядят фары. Вот они получаются в зеркальном отображении с закруглением вверх. Вот так вот будут пришиваться. Вот. Осталось их обвязать. Обвязываем точно так же, как и окошко. Черная ниточка, это мин в 2 нити. В общем, все как и делали вот эти детали. Вот, это в принципе такие были детали с нюансами. Вот, на заднее стекло и, ну, окошко, вернее, на заднее окошко и лобовое, вот там, где глазки, и улыбка. Я выложу схемы, то есть я покажу, как в готовом виде выглядит, и рядышком будет схема. Они вяжутся очень просто, то есть это для того, чтобы не затягивать видео. Итак, сейчас покажу детали, которые уже связала и сделала обвязку. Это боковые окошки, это фары, вот тоже в зеркальном отображении. Вот так выглядят. Это заднее окошко. Схему сейчас вы видите на экране, то есть вяжется просто поворотными рядами. Тоже ниточка Yarnard Baby серая, так же как и боковые окошки, и обвязываем тоже в 2 ряда. Первый ряд косичка, второй ряд столбики без накида. Ниточка Yarnard Этамин в 2 сложения. Вот, и крючком номер 1 обвязываю. Дальше вот это вот улыбка, ротик. Здесь ниточка Lana Gold Classic. Вязала я крючком номер 3, а обвязывала ниточкой Этамин в 3 нити. Вот. И крючком 2,5, то есть основное полотно вязала троечкой, обвязывала 2,5 крючочек. Это у нас глазки, то есть лобовое стекло, можно так сказать, и здесь будут глазки располагаться. Я его пока не обвязала, на всякий случай хочу показать, как я обвязываю в 3 ниточки. В принципе, кто долго вяжет, ну, уже скорее всего знает этот метод, ну а для кого-то, может быть, он будет в новинку и пригодится. Сейчас я все покажу.
Итак, вот это вот полотно тоже я вязала крючком номер 3. Теперь беру ярнард этамин, складываю вот так вот пополам ниточку и вот так вот. То есть получается в 3 нити. Надеюсь, понятно. Еще раз покажу. Вот, беру одну ниточку. Я покажу сначала на маленьком расстоянии, чтобы было понятно. Вот я ее сложила. Сгиб. И сложила здесь, чтобы получилось 3 ниточки. Вот здесь ниточка продолжается, а здесь петелечка. Вот. Покажу на коротенькой, чтобы было видно. Обвязываю я тоже, как и вот эту улыбку, крючком номер 2,5. Поэтому сейчас присоединяю ниточку. Присоединю ее вот здесь. То есть первый ряд провязываем косичкой. Здесь у меня задача просто вам показать именно в 3 ниточки метод, как я вяжу. Так. И продолжаем как обычно. То есть вот эту вот ниточку, ее подлиннее сложите, чтобы было расстояние большое. Я сложила в такую маленькую длину, чтобы было просто понятно. Вот, и провязываю вот в 3 ниточки, не затягиваю. Сейчас это уберу. Вот, как обычно. И вот у меня уже сейчас будет заканчиваться ниточка здесь. Так, потяну. Так, вот провязываете. И вот эта петелечка, где мы складывали, вот, то есть уже заканчивается. Поэтому вы берете еще дальше ниточку на необходимую длину, то есть подлиннее тоже делаем. Вот, делаю сгиб и продеваю вот сюда в петелечку. Вот так. Продеваю в петелечку и вот протягиваю на ту длину, которая мне нужна. И здесь, видите, получается место соединения, оно незаметное. И мы продолжим также вязать в 3 ниточки. Вот. То есть сейчас дальше покажу. Провязываем. То есть вот уже место соединения прошло, а его не видно вязания ни с этой стороны. И вот так вот дальше вяжем, вяжем, вяжем. Вот снова будет заканчиваться вот эта ниточка. Снова берете на необходимую длину, складываете и продеваете сюда в петелечку. Все, протягиваете. И вот снова в 3 ниточки можно вязать. Вот. Ну, надеюсь, понятно объяснила. Это просто для того, чтобы не из 3 мотков брать, не из 2 мотков, без узелков. Вот такой метод соединения.
Вот, надеюсь, понятно. Сейчас обвяжу вот эти глазки и уже покажу в готовом виде. Вот я обвязала лобовое вот это окошко, где будут глазки находиться, располагаться, вернее. Вот. На данном этапе видео это я завершу, чтобы оно не было слишком длинным. В следующем видео мы с вами сделаем перегородки на окошках. Вот здесь будут располагаться на боковых. И вот здесь будут 3 такие полосочки. Это будет на заднем окошке. Вот также свяжем спойлер и будем приступать к сборке. Вот, то есть можно сказать, что мы уже на финишной прямой. Благодарю всех за просмотр, за поддержку, за ваши комментарии. Надеюсь, все было понятно. Если остались вопросы, пожалуйста, задавайте их в комментарии, будем разбираться. Вот, буду пояснять, если необходимо, дополнительно. Еще раз всех благодарю, желаю хорошего настроения, вдохновения и тогда до следующей встречи. Пока-пока.